Приветствую всех! Сегодня хочу поделиться с вами причинами скрипа дворников и их устранения. Первый способ — это можно попробовать вытащить из щеток резинки и перевернуть их на 180 градусов. В моем случае скрип исчез. Еще одна из причин — это ослабление пружины, прижимающей дворник к стеклу. Ее можно устранить, чуть подогнув каркас дворника в направлении стекла. Тем самым усилить прижатие пружины и избавиться от данной проблемы. Поэтому не рекомендую зимой поднимать дворники на долгое время. Конечно, можно поменять и пружину, но одному здесь не справиться. Также может решить проблему периодическая помывка дворника в ванной с мылом. Нужно почаще их снимать и мыльной губкой протирать резинки на дворниках, на щетках. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал.